Добрый день, ребят. Вот сегодня отправился на рыбалку половить на спиннинг, на всплеск и на поплавок. Сейчас похолоднело так очень сильно. Вчера было вообще 12 где-то градусов. И вот я сейчас хочу половить на спиннинг. Так как вода похолодела, щука активировалась. Ну и другой хищник, так судак, окунь. Судак не знаю, есть он у нас. Но посмотрим, я хочу его поймать. Говорят, вкусный он. Попробуем. Тут сейчас яма такая где-то метров 7-6, огромная яма, и здесь я попробую поджиговать. Ну, я думаю, не надо медлить, начинаем. Поставил силикон от Hitfish, вот такой вот виброхвостик, вот он, с офсетником насадил. Джиг-головка у меня 8 грамм и стальной поводок. Обкидал я вот эти коряги вдоль и поперек. На поппер, на джиг пробовал. Вот они. На поппер, на джиг пробовал. И вообще ноль поклевок. Ни окуня, ни щуки, вообще никого. Вот сейчас хочу поставить на всплеск. Вот там что-то плескается. В этих корягах. Попробуем там половить. Опа, есть первая рыбка. Такая плотвичка попалась. Есть голавлик. Такой вот попался. Холодный весь. Ага, это значит, что сейчас рыба все залила, походу. Так. Куда его снесет? Крупняка. Что-то ушел, нигде его нет. Остались вот такие вот. Есть. Ох, какой-то головель странный. Смотрите. Ну-ка, якорь сейчас поставлю. Есть, такого я возьму. Я вообще ничего не поймал, не взял. Какой-то, сказать, черная точка. Тут у него какой-то он весь бледный. Что-то непонятное прям. Такой головлишка попался. Опа. Есть первая рыбка, наконец-то. Который можно взять. Какой-то, ну, правда, какой-то бледный. Ну, блин, все равно. Ах, слава богу.
Трофейный лосяра, прикиньте, это очень здоровый лось был. Он где-то в эту реку переплыл, точнее, там глубина была, я не знаю за сколько даже, секунд за 5 что ли, вот так вот, секунд за 5 взял и уже все, там отряхнулся и дальше он там у берегу пошел. Охереть, а? Вдалеке, а там такой плюх был, я в шоке. Что он так взбесился-то, я не знаю. А нет, он там все еще где-то ходит. Охереть, вот тена, а. Если он такой быстрый, то, блин, я не знаю, что будет-то. Ух, друзья, есть! Кто там? О, голавль! Фух. Жирненький такой, хорошенький. Давай, иди сюда, братан. Опа. Опа. Фух. Схвачен. Есть. Фух. Есть. Ой, красота. Есть какая-то рыбка поймана. Какая-то. О. Ой, ёпки. О, друзья, такой голавлик попался. О, хороший. Я испугался, думал, красноперка попалась. Я испугался, что она сойдет. Потому что красноперка такая рыбка. Ой, он бы сошел, друзья. Вообще еле-еле сидел. Во, такой прям неплохой попался. Так, вот, друзья, попался голавлик. Камера не записала этого, что-то заглючило и заглохло. Впрочем, как всегда. Смотрите, вот такой попался. Сейчас вроде записывает, такой голавлик. Опа, ну оттуда. Фух, сейчас спиннинговал, видел кучу плотвиц, если не голавлик. Вот именно голавлик и клюнул. О, иди сюда, красавец. Такой вот, ну, на жарку пойдет. Хороший. Опа, попался хороший, друзья. Так, надо якорь поставить, иначе нас унесет. Такой ветрище, блин, охренеть просто. Такой голавлик попался. Плохой. Опа, есть. Есть контакт.
хороший. Хороший контакт. Еще один. Неплохой такой. О, вообще отлично засел. Вообще хорошенький засел. Где он там? Опа. Опа, вот он. Хороший такой весь. Опа, попался. Есть. О, друзья. Вообще отличный засел. Красавец. Есть. Красавчик. Зачетный. Так, друзья. Вот набомбил голавликов тут. Блин, больше, чем... Вот я плавал, блин, с одного места собрал больше, чем плавал. Вот фигней занимался там, блин. Ничего там не клевало. А тут вот с одного места хренак и все. Опа. Есть. Опа, какой хорошенький попался. Какой-то весь холодный. Опа. Погнал. Ух. О.
который мы сегодня не ловили еще. Красноперница. Как ты зацепился? Тихо, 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 тихо. Опа, есть. Головастик. Опа. Ух, хитри. Друзья, офигенный попался. Воу. О, хороший попался. Красавец. О, бальзам. Бальзам, просто бальзам, а. Братишка, бальзам ты мне сделал. Ё-моё, такой прям красавец, едри. Хорошенький попался. Опа, вот этот головик. Так, где голова? Во, вот голован. Опять же леская поклевка на этом же месте. Так. Вот это я понимаю. Хороший. Головастик. Во. Торпеда какая-то. Торпеда ты, а? Просто торпеда. Ох, ядрецкая сила. Такой головлик попался хороший прям. Офигенный. Ух, ядри! Ну ты попер, слушай. Во. Опа, давайте сюда. Хороший такой. Блин, да я охренел. Я думал, там вообще запилушный какой-то. Ух. Хороший. Опа. Так, ну все, я набрал вроде голавликов. Таких можно и отпускать. Всем приятного аппетита. Сейчас поем и продолжим. О, нифига себе! Вот эта плотва.
О, да не, поначалу показалось, что вообще монстр какой-то. Тут такая. Ну, не сказать, что огромная, но хорошая. Ух, ёпта, я ж испугался. Такой галайт, клюнул небольшой. Ай, тихо. Поплыл. Ух, ядрёй. Хороший. Хороший такой прям весь. О, нажирается на зиму. Кстати, чуть такой уже второй попадается вот с этой вот фигней. Что-то непонятное. Тишина какая. Вообще страсть, тишина. Такой голавлик неплохой, прям вообще отличный. Да? Угу. Ох, ядри! Вот это да! И второй с ним, ядри, как карпы, ё-моё. Реально как карпы. Опа, давай. Иди сюда. И там второй с ним, друзья, там еще второй с ним. Ядри. Карпонос. Вот видите, у меня тут порез от щуки. Какой, а? Итак, друзья, памяти просто 0. Что могу сказать о сегодняшней рыбалке? Проплавал я там далеко, в лесу плавал, лося видел здорового, какой-то аномальный, очень здоровый был. И там ничего вообще практически не поймал, а вот тут, где рядом вообще, очень рядом, наловил кучу. Итак, друзья, что хочу еще сказать? Да ничего. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.